Всем привет! Бери баню. Печь продолжает расти у нас потихоньку. Сейчас вот у нас подходим к сложному моменту. Надо будет выложить вот здесь вот пламя, так называемое. То есть вымерить все углы, подрезать аккуратно. Тут такая красивая штука будет. Будем делать. Значит, выложили вчера вот 2 ряда шамотной кладки, посмотрите. Здесь вот получается каолиновой ватой заделали он. Вот это щели. И здесь то же самое. И стой. То есть она будет полностью по кругу. Вокруг вот этих вокруг вот этого сухого шва. Будет по кругу. Этот шов нужен для снижения дымовых газов, давления. То есть чтобы из хлебной камеры сильно не валил дым. Вот немного туда будет этот, чтобы каждую щель-то не выходил. Ну здесь еще все приберем. Тут глина падает, само собой. Ну так вот, пока идет. Смотрите, кому что интересно. Вот такая вот схема на данный момент. Ну вот здесь начнем эту штуку делать. Поподробнее ее всю снимет Леха, наверное, потому что мне опять уехать надо. И расскажет. Ну что, продолжаем съемку. Давайте, всем пока. Привет всем, продолжаем кладку печи. Облицовочный кирпич у нас 12 ряд вот сейчас. Выкладываем между 12 и 11 положили армаленту. Так, здесь вот мы, получается, вот такой кирпичик отпилили. Вот. Сюда его. И с другой стороны такой же. Всем привет! Продолжаем снимать видео нашей каминной печи. Вот, в общем, сейчас уже вечер. Сегодня выложили тоже вот пару рядов, выложили шамотное ядро побольше. Сделали, вот посмотрите, сухой шов. Вон там у нас отверстие оставлено. Вот оно полностью. И здесь такое же. То есть и по кругу сделали каолиновой ватой. Здесь он в колодцы выходит, грубо говоря, вот я сейчас тени не буду, увидите. Вот здесь вот темно уже тут. Но по рядовочку посмотрите, у меня порядовка выложена. Этот YouTube до где-то по ссылкам, поэтому все посмотрите. А здесь вот получается пока вот так, печка растет. Печка получается, сейчас пошла быстрее. Процесс пошел все равно, ребята уже наловчились немножко. Уже знают, где что как. Тут поднимем. Завтра будет самое интересное. Завтра будем делать пламя. То есть такое красивое такое пламя. В центре такой рубин будет. Но будет очень красиво и очень сложно. Будем по углам подгонять. Много пилить. Пробовать. В общем, вот это все покажем. Ну, сегодня из тонкостей. Я не знаю, в принципе, вот здесь еще заделаем все ватой каолиновой вот так. И с той стороны также заделаем шов вот этот. И, ну, в принципе, вот так. Давайте, печники, что-то мало печников. Присоединяйтесь. Рассказывайте, может мы где-то что-то накосячили или косячим. Вы немножко хоть подсказывайте, вы же грамотные люди, кто уже делал такие печи. Может, чтобы нам хоть знать. В будущем-то не ошибаться. Может, мы что-то успеем исправить. Ну, на сегодня все. Ждите следующих роликов. Сейчас монтирую все. И все вам покажу. Давайте пока. Не забываем про лайки. Просмотров пока мало по печке. Ну, понятное дело. Ну, разошьем. Я говорю, потом с той камеры сделаю, склепаю ролик, на котором смогут все посмотреть. Там будет интересный ролик. Может, кто-то и захочет повторить наш проект. Всего доброго, давайте, дорогие друзья, всем пока.